Ну что ж, сегодня долгожданное продолжение чтения книги Антуана де Сент-Экзюпери «Маленький принц». Chapitre 3. Глава 3. Il me fallut longtemps pour comprendre d'où il venait. Мне понадобилось много времени, чтобы понять, откуда он взялся. Le petit prince, qui me posait beaucoup de questions, ne semblait jamais entendre les miennes. Маленький принц, который задавал мне много вопросов, казалось, никогда не слышал моих вопросов. Ce sont des mots prononcés par hasard qui, peu à peu, m'ont tout révélé. И случайно произнесенные слова мне, наконец-то, все открыли. Ainsi, quand il aperçut pour la première fois mon avion, je ne dessinerai pas mon avion, c'est un dessin beaucoup trop compliqué pour moi. Il me demanda. Так, когда он впервые заметил мой самолет, я не буду рисовать свой самолет, потому что это куда более сложный для меня рисунок. Он спросил меня: «Qu'est-ce que c'est que cette chose-là?» Что это за штука? Ce n'est pas une chose. Это не штука. Ça vole. Это летает. C'est un avion. Это самолет. C'est mon avion. Это мой самолет. Et j'étais fière de lui apprendre que je volais. И я был горд заявить ему, что я летаю. Alors, il s'écria. Тогда он воскликнул: «Comment? Tu es tombé du ciel?» Как? Ты упал с неба? Oui. Fis-je modestement. Да, ответил я скромно. Ah, ça c'est drôle. А, вот забавно. Et le petit prince eut un très joli éclat de rire qui m'irrita beaucoup. И маленький принц мило рассмеялся, что меня очень разозлило. Je désire que l'on prenne mes malheurs au sérieux. Я хотел бы, чтобы мои неудачи, мои беды принимали всерьез. Puis il ajouta, потом он добавил: Alors, toi aussi tu viens du ciel? Так ты тоже с неба? De quelle planète es-tu? С какой ты планеты? J'entrevis aussitôt une lueur dans le mystère de sa présence, et j'interrogeai brusquement. Пролился свет на тайну присутствия маленького принца, и я спросил напрямик: «Tu viens donc d'une autre planète?» Так ты из другой планеты? Mais il ne me répondit pas. Но он мне не ответил. Il hochait la tête doucement, tout en regardant mon avion. Он слегка качал головой, глядя на мой самолет. C'est vrai que là-dessus, tu ne peux pas venir de bien loin. Да уж, на этом ты действительно не мог прилететь издалека. Et il s'enfonça dans une rêverie qui dura longtemps. И он надолго задумался о чем-то. Puis, sortant mon mouton de sa poche, il se plongea dans la contemplation de son trésor. Потом он достал барашка, которого я ему нарисовал, из кармана, и погрузился в созерцание своего сокровища. Vous imaginez combien j'avais pu être intriguée par cette demi-confidence sur les autres planètes. Вы можете себе представить, как я был заинтригован этим полупризнанием про другие планеты. Je m'efforçais donc d'en savoir plus long. И я попытался узнать об этом больше. D'où viens-tu, mon petit bonhomme? Откуда ты, малыш? Où est-ce que chez toi? Где твой дом? Où veux-tu emporter mon mouton? Куда ты хочешь забрать моего барашка? Il me répondit après un silence méditatif. Он мне ответил после задумчивого молчания. Ce qui est bien avec la caisse que tu m'as donnée, c'est que la nuit, ça lui servira de maison. Что очень хорошо, так это то, что коробка, которую ты мне дал, послужит ему домом ночью. Bien sûr, si tu es gentil, je te donnerai aussi une corde pour l'attacher pendant le jour et un piquet. Ну, конечно, если ты будешь умницей, я также дам тебе веревку, чтобы его привязывать днем, и колышек. La proposition parut choquer le petit prince. Мое предложение, как мне показалось, шокировало маленького принца. L'attacher? Quelle drôle d'idée! Привязать его? Какая глупость! Mais si tu ne l'attaches pas, il ira n'importe où et il se perdra. Но если ты его не привяжешь, он пойдет в неизвестном направлении и потеряется. Et mon ami eut un nouvel éclat de rire. И мой друг
снова рассмеялся. «Mais où veux-tu qu'il aille?» Да куда ему идти? «N'importe où, droit devant lui». Да хоть куда, вперед. Alors le petit prince remarqua gravement. Тогда маленький принц серьезно сказал: «Ça ne fait rien, c'est tellement petit chez moi». Это не страшно, ведь у меня очень мало места. Et avec un peu de mélancolie peut-être, il ajouta. И с небольшой грустью он добавил: «Droit devant soi, on ne peut pas aller bien loin». Если идти все время прямо, то не уйдешь далеко. Chapitre 4. Глава 4. J'avais ainsi appris une seconde chose très importante. Так я узнал вторую очень важную вещь. C'est que sa planète d'origine était à peine plus grande qu'une maison. Что планета, откуда он был родом, была чуть больше обычного дома. Ça ne pouvait pas m'étonner beaucoup. Это меня не слишком удивляло. Je savais bien qu'en dehors des grosses planètes comme la Terre, Jupiter, Mars, Vénus, auxquelles on a donné des noms, il y en a des centaines d'autres qui sont quelquefois si petites qu'on a beaucoup de mal à les apercevoir au télescope. Я прекрасно знал, что помимо больших планет, таких как Земля, Юпитер, Марс, Венера, которым дали названия, имена, существуют сотни других, которые иногда настолько малы, что очень сложно их заметить в телескоп. Quand un astronome découvre l'une d'elles, il lui donne pour nom un numéro. Когда астроном открывает одну из них, ее называют номером, ей присваивают номер. Il l'appelle par exemple l'astéroïde 3251. Ее называют, например, астероид 3251. J'ai de sérieuses raisons de croire que la planète d'où venait le petit prince est l'astéroïde B612. У меня были серьезные причины предполагать, что планета, с которой пришел маленький принц, это астероид B612. Cet astéroïde n'a été aperçu qu'une fois au télescope en 1909 par un astronome turc. Этот астероид был замечен только один раз в телескоп в 1909 году турецким астрономом. Il avait fait alors une grande démonstration de sa découverte à un congrès international d'astronomie. Он тогда продемонстрировал свое открытие на международном астрономическом конгрессе. Mais personne ne l'avait cru à cause de son costume. Но ему никто не поверил из-за его костюма. Les grandes personnes sont comme ça. Таковы уж взрослые люди. Heureusement pour la réputation de l'astéroïde B612, un dictateur turc imposa à son peuple, sous peine de mort, de s'habiller à l'européenne. К счастью, для репутации астероида B612, турецкий диктатор, кто в Турции султан, турецкий султан приказал, велел своему народу под страхом смерти одеваться по-европейски. L'astronome refit sa démonstration en 1920 dans un habit très élégant. И астроном повторил свою презентацию в 1920 году, будучи уже одетым очень элегантно. Et cette fois-ci, tout le monde fut de son avis. И на этот раз он всех убедил. Вот, мы видим, что такое европейский наряд. А здесь, судя по всему, у него был национальный наряд, который почему-то не поняли. Ну ладно. Si je vous ai raconté ces détails sur l'astéroïde B612, et si je vous ai confié son numéro, c'est à cause des grandes personnes. Я вам рассказал подробности про астероид B612 и поведал его номер, поделился с вами его номером только из-за взрослых. Les grandes personnes aiment les chiffres. Взрослые любят цифры. Quand vous leur parlez d'un nouvel ami, ils ne vous questionnent jamais sur l'essentiel. Когда вы им рассказываете о новом друге, они никогда вас не спросят о главном.
холодном. Elles ne vous disent jamais, quel est le son de sa voix. Они вам никогда не скажут, какой у него голос. Quels sont les jeux qu'il préfère, в какие игры он играет. Est-ce qu'il collectionne les papillons? Коллекционирует ли он бабочек? Elle vous demande, quel âge a-t-il? Они вас спрашивают, а сколько ему лет? Combien a-t-il de frères? Сколько у него братьев? Combien pèse-t-il? Сколько он весит? Combien gagne son père? А сколько зарабатывает его отец? Alors seulement elle croit le connaître. И только тогда они считают, что узнали его. Si vous dites aux grandes personnes, j'ai vu une belle maison en briques roses avec des géraniums aux fenêtres et des colombes sur le toit, elles ne parviennent pas à s'imaginer cette maison. Если вы скажете взрослым, я увидел красивый дом из розового кирпича с геранями на окнах и голубями на крыше, они не смогут представить этот дом. Il faut leur dire, j'ai vu une maison de 100 000 francs. Им надо сказать, я видел дом за 100 000 франков. Alors elle s'écrie, comme c'est joli. Какая красота. Ainsi, si vous leur dites la preuve que le petit prince a existé, c'est qu'il était ravissant, qu'il riait et qu'il voulait un mouton. Quand on veut un mouton, c'est la preuve qu'on existe. Когда вы им скажете, доказательством того, что маленький принц существовал, это то, что он был очаровательным, смеялся и хотел иметь барашка. А когда мы хотим иметь барашка, это доказательство того, что мы существуем. Elles hausseront les épaules et vous traiteront d'enfant. Они пожмут плечами и посчитают вас ребенком. Mais si vous leur dites la planète d'où ils venaient est l'astéroïde B612, alors elles seront convaincues et elles vous laisseront tranquille avec leurs questions. А если вы им скажете, планета, с которой он пришел, это астероид B612, тогда они будут убеждены и оставят вас в покое со своими вопросами. Elles sont comme ça. Таковы уж они, эти взрослые. Il ne faut pas leur en vouloir. Не стоит на них сердиться. Les enfants doivent être très indulgents envers les grandes personnes. Дети должны быть снисходительны по отношению к взрослым. Mais bien sûr, nous qui comprenons la vie, nous nous moquons bien des numéros. Но мы реально понимаем жизнь. И поэтому мы смеемся над номерами. J'aurais aimé commencer cette histoire à la façon des contes de fées. Я хотел бы начать этот рассказ, эту историю, как начинают волшебные сказки. J'aurais aimé dire. Я хотел бы сказать. Il était une fois un petit prince qui habitait une planète à peine plus grande que lui, et qui avait besoin d'un ami. Жил-был маленький принц на планете, которая едва ли превышала его собственные размеры, и который нуждался в друге. Pour ceux qui comprennent la vie, ça aurait eu l'air beaucoup plus vrai. Для тех, кто понимает, что такое жизнь, это было бы куда более правдоподобным. Car je n'aime pas qu'on lise mon livre à la légère. Я не хотел бы, чтобы мою книгу читали ради забавы. J'éprouve tant de chagrin à raconter ces souvenirs. Я испытываю такую грусть, рассказывая эти воспоминания. Il y a 6 ans déjà que mon ami s'en est allé avec son mouton. Вот уже 6 лет нет моего маленького друга и его барашка. Si j'essaie ici de le décrire, c'est afin de ne pas l'oublier. Я пытаюсь здесь его описать, чтобы не забыть его. C'est triste d'oublier un ami. Забыть друга — это грустно. Tout le monde n'a pas eu un ami. Не у всякого есть друг. Et je puis devenir comme les grandes personnes qui ne s'intéressent plus qu'aux chiffres. И я могу стать таким, как взрослые, которые интересуются только цифрами. C'est donc pour ça encore que j'ai acheté une boîte de couleurs et des crayons. Только поэтому я купил карандаши. C'est dur de se remettre au dessin à mon âge.
quand on n'a jamais fait d'autres tentatives que celle d'un bois fermé et celle d'un bois ouvert à l'âge de 6 ans. Сложно снова начать рисовать в моем возрасте, тем более, когда других попыток сделать это, кроме как рисунок закрытого и открытого удава, в 6 лет больше не было. J'essaierai bien sûr de faire des portraits le plus ressemblants possible. Но я, конечно, попытаюсь изобразить как можно более похожие портреты. Mais je ne suis pas tout à fait certain de réussir. Но я не уверен, что у меня получится. Un dessin va et l'autre ne ressemble plus. Один рисунок удачный, а другой вообще не похожий. Je me trompe un peu aussi sur la taille. Также я немножко ошибаюсь в размерах. Ici, le petit prince est trop grand. Здесь маленький принц слишком большой. Là, il est trop petit. А там он слишком маленький. J'hésite aussi sur la couleur de son costume. Также у меня сомнения насчет его костюма. Alors, je tâtonne comme ci et comme ça, tant bien que mal. Кое-как, в общем-то, я пытаюсь рисовать. Je me tromperai enfin sur certains détails plus importants. Я могу ошибаться в некоторых более важных подробностях. Mais ça, il faudra me le pardonner. Но уж простите мне это. Mon ami ne donnait jamais d'explication. Мой друг никогда ничего не объяснял. Il me croyait peut-être semblable à lui. Он, возможно, считал меня похожим на себя. Mais moi, malheureusement, je ne sais pas voir les moutons à travers les caisses. Но я, к сожалению, не умею видеть барашков сквозь коробки. Je suis peut-être un peu comme les grandes personnes. Я, возможно, немного как взрослый. J'ai dû vieillir. Наверное, я старею. Что ж, все, ждите продолжения. Salut!